Завтра на кафе такое.
женщине, которые среди петли не близко забросила далеко. Кончаются трава и вино. Лето не тратится, скучает, заполни пустой, высушил уже. Что это будет, не стоит. Улыбка всего лишь улыбка, не больше. Лето не дай заскучать, заполни пустой. Хочешь попеть? Нет. Если есть желание, гитару попробуй. Давайте я спою. Мокренько. Че, а что на самом деле можно? Давай. Давай. Все? Давай. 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 Я говорю, можно петь на вечер. А вообще, ты посмотри на него. Андрюх, а ты мне поможешь? Да. Я не помню, что ты где рассказывал. Да, Костка, области, город Великие Луки. Это с другой стороны России. Я вас вижу 11-го, да? Да, конечно. Мы принялся, чтобы это полный. Пойдем. Пойдем, мы придем. Готовы. День как день. Только ты почему-то грустишь. Ну, все поют. Ты один молчишь. Потерял аппетит. И не хочешь сходить в кино. Ты идешь в магазин, чтобы купить вино. Солнце светит и растет трава, но тебе она не нужна. Все не так. И все не то, когда твоя девушка одна. Когда твоя девушка одна. Ты идешь в магазин, головою панит. Как будто и вся жизнь чистый горный ратник. Она где-то лежит, ест мед и пьет аспирин. И вот ты идешь на вечеринку один. Солнце светит и растет трава, но тебе она не нужна. Все не так и все не то, когда твоя девушка больна. Когда твоя девушка больна. Ереска, ветер даст удар, лен, дыхание, струн. Гласите пение небес, со струн вдыхает темный лес, со струн нам кажут до деды. О, гусли твердой рукой, как древний струк, плывут ко брегу, плывут ко слуху человека, и в сердце сим найдут покой. И в тучах грозных схоронясь, созреют многими дождями, дождь Бога влажными очами,
землю русскую глядя. О, гусли, хватит на покой, мужи давно уже уснули, не превращайте звуки в бой. Вы только зря зверьё спугнули. Я с ним сохну, видит все.